5 причин бросить курить. Первая причина – здоровье. Курение вызывает много серьезных заболеваний, включая рак и сердечные проблемы. Вторая – экономия. Сигареты стоят дорого, и бросив курить, вы сможете сэкономить. Третья – внешний вид. Курение ускоряет старение кожи, делая вас старше своего возраста. Четвертое – это ваше общение. Курение отталкивает людей из-за запаха и пассивного курения. Последнее, но не менее важное – это ваш пример для окружающих. Бросив курить, вы становитесь образцом для других.